Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Солдакеева Зоя Дмитриевна. Угу. Я сюда пришла по состоянию здоровья, свое здоровье улучшить. Угу. У меня болезней очень много было. Гипертония, стенокардия, сахарный диабет, по ногам артроз. Вот. Я 10 дней ходила, сегодня 11-й день только ходила. За 10 дней уже у меня сахар снизилась по сравнению с другим временем этого года намного. Сейчас 7,1. А были какие показатели? Были разные, и 14,9, и 13 с чем-то там. За год это самый первый такой хороший результат самый уже, первый да? результат, да. Угу. Натальечка, покажешь нам на глюкометре? Ага. Январь 16-го года. 13,9, ага. 11,1. 13,3. Февраль. 14,9. Март. 8,8. Апрель. И вот нынешний, да? Нет, это еще март. Март А, это. еще март 11,9. Ага. И последний результат. Апрель. 7,1. Ага. Здорово. Зоя Дмитриевна, это показатель какого дня уже? На 7-й или на 8-й день, или на 10-й, когда пришли в зал? 30-й, вот не помню. А 8-го здесь было. написано 8 апреля. 8 апреля. Буквально, получается, вот на Совсем днях. неделю только ходила. За неделю уже сахар стал опускаться. Да. Хотя диабет второго типа, да? Да. И уже много лет, да? Сколько лет уже? Ой, 9-го года. С 2009-го. Таблетки какие пила, такие и пила, да? Да. Диету не меняла. Не Ничего меняла. не изменилось, Да. только стала к нам приходить. Да. И только кроватка была, да? Ведь первые 10 дней пока. Кроватка Разный была. режим. Но еще и это. жилет Жилет турманевый. применяла. Точно. Любимый жилет. А, кашель прекратился же еще. Да. Судороги на ногах кончились. Перестали проявляться, Да. да? А были регулярно, да? Часто? Да, часто были судороги. Вот как начала ходить, вообще ни одного раза не было. Мгм. Как на сегодняшний день себя чувствуете? Настроение хорошее. Сегодня дополнительное нужную... Массажер, да? Массажер. Ну, на этой массажере я, конечно, пока не привыкла. Тяжело еще, да? Ногам больно. Ага. Ну, уже ножки чувствуют, уже хорошо, да? Будем наблюдать дальше. Горячий пока, да. Да. Я первый раз только, а еще 10 раз так заметнее будет, наверное. Зоя Дмитриевна, поздравляю вас с первыми результатами. Это первая победа ваша, да, в зале? Спасибо. Первая победа с Нугабе. Будьте здоровы. Спасибо.